Hello, с вами Вероника. И сейчас мы поедем скоро на шашлыки. Специальные шашлыки, мои друзья. Здесь подруга. Извините сейчас за освещение. Сейчас выйдем. Я с друзьями стою. Что мы сейчас, конечно же, надо снять. А там вон стоят двое. Два мальчика стоят. Все. Где? Да Катя, блин. Что еще сказать? Нечего больше сказать. А? Что сказать? Нечего больше. Ничего сказать. Ничего, здесь я только что начала. А то я домой, когда приеду, буду смотреть Вероничку Черничку. Смотри, так подписаться не забудь. Не, ну, не подпишусь. Наверное, нет, если не понравится. Ну-ка, поставил нашу кошку! Сейчас папе расскажу, тебе башку свернет. Хочешь, расскажу? Отдаю кошку, добрую руку. Сейчас не добрую. Добрую землю. А не руки. Лапы швидше. Я говорю про флаг. Так, чернички не поля. Ё-моё! Казалось мне, если декана тебе травит меня. Кисленько. Спиннер вытащит. Больновато сидеть со спиннерами. Настоящий со спиннер. Это вообще про спиннер. Все? Ну это про тот спиннер. У меня есть с монтажом. Надо делать спиннера с игрушкой. И он все не осталось. Господи. Ну, зачем еще придумать, если их покупать нельзя? Нормальная игрушка спиннер. Ну, она для дома. Ну и что дальше? И что дальше? А что ты покупал спиннер? Я забрал. Ты сигналит, слышишь, что ли? Че? Ты сигналит? Нет? Сейчас нет. Дальше. Свадьба, что ли? Или кто-то из армии приехал. 3 минуты. Мое ухо бедное. Моя бедная ушко. Ты все равно. Ты? Ты все равно. Ты потный какой? Потняка. Ну что, мне сейчас?